Здравствуйте всем! Добро пожаловать на канал Магия Песка. Старинные турецкие гаремные гадания на песке для вас, дорогие зрители, гости канала. Не забывайте подписываться, нажимайте на колокольчик и получать уведомления о новых видео. Огромное спасибо заранее за ваши лайки, за ваши хорошие добрые комментарии, за вашу подписку, за ваши донаты. Земной вам поклон и огромное спасибо. Тема сегодняшней отсыпочки звучит так. Что вам по судьбе на будущей неделе? Что ждет вас в ближайшие 7 дней? Если тема вам интересна, пожалуйста, присоединяйтесь к моей отсыпочке. Посмотрите на песочек, подумайте о себе, о своей жизни, планах, мечтах, надеждах. Мысленно, либо вслух задайте такой вопрос. Что мне по судьбе на будущей неделе? Надеюсь, вы настроились. Я выбираю Назар. Прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только самую важную, самую нужную и самую полезную информацию. Давайте посмотрим, что же для вас такое приготовили на будущей неделе высшие силы. Так, тут у нас и рыбка, и фонтанчик. Так, мои дорогие, очень хорошая неделя, очень такая, знаете, состоятельная, я бы даже сказала. Здесь у вас исполнение, здесь у вас получение. Причем, смотрите, как у вас фонтаны идут. И вот сердце, видите, с правой стороны. Сердце мне это говорит о том, что вы влюбитесь и в вас влюбятся. Здесь момент того, что вы получите признание в любви, в своих чувствах. Будет признаваться ваш партнер, либо тот, кто вас любит по-настоящему, искренне. Большая радость вас ждет вот по букве «Р». Причем радость такая, знаете, вот вы о чем-то думаете, вы что-то планируете, вы думаете, что для меня это хорошо. Но когда эта ситуация произойдет, то ваши ожидания, как бы они померкнут с реальностью, да, настолько вам будет хорошо, настолько вы себя будете ощущать празднично, в таком хорошем приподнятом настроении. Причем вот это настроение радости, оно сохранится практически на всю неделю. Смотрите, какая здесь плотная большая такая рыбка, да, толстенькая, плывет к вам прям в карманчике, в луну плывет, да. Карман плывет, и эта рыба, она как бы, да, она может быть и не самая крупная в вашей жизни, но тем не менее, вот как-то вовремя, в нужное время заходит эта рыба, и вы, ну, такое ощущение, да, что у вас все гармонично тут в жизни. Это замечательно. Дальше. Здесь еще один человек хотел бы признаться вам в своих чувствах. Вот этот человек, да, вот он держит половинку своего сердца. По этой половинке я могу сказать такую вещь. Либо это будет совершенно новый человек, да, неожиданно вот поклонник ваш тайный придет и скажет: все, не могу больше терпеть, я должен об этом сказать, я тебя люблю, я без тебя не могу, ты мое все, ты мое солнышко, ты моя звездочка. Либо другая ситуация, да, вам будет признаваться человек, который, скажем так, не настолько вам приятный, потому что здесь только его половинка, вашей половинки здесь нет. Ваша половинка у другого человека в руках, да, то есть вам будет признаваться, может быть, сразу несколько людей, причем один из них это любимый человек, а второй человек это просто, ну, как навязался, да, навязался, либо, ну, вам он не заходит, например, на роль любимого, да. Я вижу, что вы в центре внимания. Я вижу здесь очень много вот прям восторженных взглядов, признаний. Каждый желает вас сделать своей, либо вот прям прикоснуться к вам. Вы как чудо, да, вот я не знаю, у вас такое вот сияние внутреннее, что ли, вот, да, либо состояние, что вы как чудо. Человек, который явил чудо. К вам будут тянуться не только мужчины, но и женщины, дети, да, вот прям излучать будете какую-то очень необычную энергетику. Здесь вышел род. По этому рту, да, причем открытому, я вижу очень много разговоров. Но разговоры эти все будут какие-то добрые, позитивные. Знаете, вот у меня вообще по этой цепке такое впечатление, что какое-то торжество, да, то есть как бы люди соединяют сердца, либо здесь помолвка, либо здесь свадьба, либо здесь, не знаю, какая-то годовщина, может быть, даже, да. Очень интересно, либо вместе сходятся люди, и все за них рады. То есть по этому рту будет очень много разговоров, но разговоры все открытые, добрые. Тут, видите, рот, он как бы в улыбку расплывается, да. То есть люди будут пожелания хорошие говорить, будут за вас, не знаю, там,
выпивать, да, вам что-то желать. Может быть, кстати, вы на свадьбе побываете. Кстати, тоже, да, может быть. Но при всем при том, тут и ваша тема идет, ваша тема любви, ваша тема отношений. Смотрите, здесь вот женщина такая вот с платочком в руках, веселая. Женщина, либо это ваша вот подруга, либо ваша мама. Женщина как будто бы издалека приезжает, да, для того, чтобы поучаствовать в процессе какого-то веселья. Кстати, она очень веселая, она классная, она может вам и помогать в чем-то, да, в каких-то делах, в каких-то вот обязанностях, домашних обязанностях. Ей очень хочется быть нужной и важной. Она не любит навязываться, но и вы такой человек, который не будет лишнего просить, да. Вот здесь хорошо бы вам поговорить на чистоту, да, и вам бы сказать, что да, мне нужна помощь, было бы очень приятно. И эта женщина тоже, она, во-первых, и оценит, и ей тоже будет очень приятно с вами поговорить о том, что она хотела бы помогать, хотела бы участвовать в вашей жизни. Дальше. Здесь у вас человек, который вам предлагает что-то, да, вот прям кулек приносит, либо посылку, либо пакет, и что-то вам предлагает либо купить, либо принять от этого человека. Вплоть до того, что, может быть, там, не знаю, сосед с дачи привезет там свой урожай и будет с вами делиться. Либо, кстати, человек может принести вам посылку от кого-то, либо от кого-то подарок может принести, то есть как почтальон, да, курьер. И вы знаете, может случиться такая ситуация, что либо вас дома не будет, либо вы не услышите звонка вот от человека, от этого. И, возможно, несколько раз человек будет приходить, либо потом вам придется куда-то идти. Будьте очень как бы негодовать, да, почему так все произошло. Странно и глупо. Но я вам скажу почему. Если вам придется потом куда-то идти, то вы там в дороге для себя какую-то нужную вещь найдете, либо получите, либо узнаете. Это прям должно было случиться, потому что здесь, смотрите, идет русалка, да, и от нее хвост. То есть русалка отдельно, хвост отдельно. То есть какое-то заблуждение, какая-то иллюзия, какая-то сказка, да, рассыпется. То есть вы узнаете правду, вы узнаете истину, что в чем-то вы заблуждались, либо кто-то где-то вам пыль в глаза пускал, да, где-то водил вас по ложному кругу, по ложной дорожке. Вот, так что я вижу, тут судьба немножечко так вмешивается, да, корректировки вносит, такие хорошие, позитивные, полезные. Просто вот видите, одна русалка, и вот от нее отдельно вот фрагмент, хвост. Русалка отдельно, хвост отдельно, да, чтобы вот избавиться от какого-то, ну, каких-то розовых очков, да, потому что в чем-то либо в ком-то вы очень сильно заблуждаетесь. Может быть, вы увидите кого-то при не самых лучших обстоятельствах. Но поверьте, это должно произойти в вашей жизни, потому что вам это идет как помощь, как возможность что-то в жизни поменять, переменить и уйти от какой-то губительной для вас в процессе ситуации. Так, еще я вижу, что вам на этой неделе вот вас будут окружать какие-то прекрасные, не знаю, люди, вещи, обстоятельства. Смотрите, люди все светлые, с улыбками, с хорошим посылом к вам, в вашу сторону. Здесь очень высокий человек вышел, видите, очень высокий, такой мощный человек. Этот человек вам будет покровительствовать, что-то для вас делать. То есть у вас, например, есть проблема с какими-то органами, либо с другими людьми, либо на работе, там, не дай бог, да, ну, есть у вас какое-то дело, которое требует безотлагательного решения. Но вы либо не обладаете полной информацией, либо вы не того, скажем так, человек не знающий той информации, которая бы вам могла помочь, либо вы не имеете каких-то должных связей и контактов, да, ну, все мы понимаем, да, что люди взрослые, что без связи и контактов очень сложно. Вот, и вы как бы пойдете куда-то вот в учреждение, либо какое-то место, и вы прям так честно скажете, ну, я маленький человек, у меня за мной никого нет, я ничего не знаю, никакими связями не обладаю, да, там, деньгами не сорю, но мне нужна помощь, пожалуйста, помогите. И вот этот большой высокий человек, он скажет, ну, пожалуйста, конечно, если у вас проблемы, я помогу, чем смогу. И действительно, этот человек вам поможет, окажет прям такую неоценимую услугу, которую бы вам даже, не знаю, самый лучший друг бы не оказал, да, которую бы вы не купили даже за самые большие деньги. Вот человек прям от души для вас делает. Вот так проникнется человек вашей историей, вашей ситуацией и тем, что вы так вот честно пришли
и про себя честно сказали, да, что человек вот прям не в дружбу, не в службу, а по зову сердца сделает, понимаете? Вот прям не бойтесь говорить людям о своих ситуациях, о том, что вам сложно, о том, что у вас есть проблемы, либо о том, что вы не имеете возможности их решить. Да? То есть не бойтесь попасть в смешную ситуацию, а бойтесь промолчать. Вот. Замалчивание проблем — это ведет, вернее, путь в тупик, да? Потому что если вы не будете просить, да, вам и не дадут. Запомните это, у вас вот на эту неделю прямо отыграется эта ситуация. Дальше. Я вижу спор между мужчиной и женщиной. Эти люди, они как бы друг друга любят, они могут быть в семье, в отношениях, но они постоянно спорят, потому что мужчина какой-то недотёпа, а женщина его постоянно учит. Если вы та женщина, которая с мужчиной недотёпой, вы простите, я не хочу никого обидеть, но бывают такие ситуации, что мужчина внешне прекрасный, брутал, да, там у него все горит на работе, но по вопросам семейным, житейским абсолютный профан. Вот если ваш мужчина такой, там, знаете, вплоть до того, что за что бы ни взялся, да, сразу все сломалось, то не надо его кошмарить. Вот, мои дорогие женщины, да, так иногда в жизни бывает, что не все летчики, да, не все умеют летать. Понимаете, ваш мужчина хорош в каких-то, вот, может быть, в рабочих вопросах, да, может быть, он там суперпрофессионал, либо он очень, там, не знаю, бдительный человек, очень внимательный, память у него хорошая, зрение у него сильное. Но вот что касается бытовой жизни, он абсолютно не приспособленный. И если вы его каждый раз учите, он все равно ничего не запоминает, потому что это для него, ну, извините, неинтересно. А то, что человеку неинтересно, оно как-то мимо проходит. И, ну, вы, я так понимаю, давно уже с ним бьетесь, да, по этому вопросу. Вот как будто бы, да, вы его посылаете в магазин, вы пишете, что купить, объясняете, там, как, что выбирать, какая должна быть там еда, какого качества, что там в составе. И он все равно приносит, извините, какую-то хрень. Каждый раз одно и то же. И вас это уже очень сильно злит. Я, мои дорогие, вам советую не полениться, пойти в магазин, пофоткать все, что вам нужно, и просто, чтобы у него было наглядное пособие. Да? Если вам нужно, чтобы он там запустил стиральную машину, либо что-нибудь сделал, там, да, там, погладил, либо там, сварил, да, что-нибудь вот приготовил, тоже вот оставляйте ему подробные инструкции. Ему так будет проще. То есть ваши слова, как бы, да, он вас слышит, но, знаете, в этот момент он просто любуется вами. Какая вы красивая, какая вы замечательная. А вот слова, они как будто бы мимо проходят. Это его восприятие мира, он такой, его не переделать. Поэтому не надо его ругать, лучше адаптируйте его и лучше сами адаптируйтесь к этой ситуации. Так будет намного проще. Так, следующий момент. Возможно, вы станете свидетелем каких-то споров, ссоров с какой-то семейной паре. Если это произойдет, я вижу, что вас каждый из участников, да, муж, жена, будут привлекать в качестве свидетеля, на свою сторону привлекать. Не идите на это, потому что они помирятся, а вы можете остаться плохим человеком. Вот, так тоже иногда бывает. Дальше. Здесь с этой стороны я вижу пятерку. Видите, вот цифра 5 вышла. Вообще сама по себе пятерка — это очень хороший знак. Знак исполнения, знак удачи, знак счастливого начинания. Вот у вас будет возможность что-то вот удачно начать, что-то удачно вступить, либо к чему-то присоединиться, может быть, даже что-то возглавить, либо какое-то дело осуществить. Да? Не стесняйтесь и запоминайте, что вам вот эта пятерочка обещает, ну, именно удачу и получение. Также пятерочка может быть для вас значимым, знаковым числом на эту неделю. Цифра 5, 5 число, 5 номер, 5 часов. То есть, понимаете, вот запоминайте, пятерочка очень нужна, важна. Дальше. Здесь приобретение каких-то красивых вещей, каких-то, может быть, даже эстетических вещей, может даже приобретение какой-то дорогой одежды. Смотрите, вот девушка, она просто какая-то вот фарфоровая статуэтка, она очень красивая, вот она, видите, стоит, и вот она как будто бы в таком, как упаковке, да, что ли. И, возможно, вы что-то очень дорогое соблазнитесь на какую-то очень дорогую покупку. Мои дорогие, я вижу, что вы, если купите, то вы потом почему-то сожаление у вас идет, зачем я столько много потратил, либо потратила. Но, с другой стороны, пройдет время, вы поймете, что вы купили нечто уникальное, что вы можете продать, там, не знаю, в 3-4 раза дороже, чем его была стоимость, да, изначальная, первоначальная. Поэтому не спешите расстраиваться, не спешите себя ругать, а лучше
Вот прям, да, не зря же у вас взгляд упал на эту вещь, значит, она вам нужна. Просто не поленитесь и погуглите, что это за вещь и сколько ее реальная рыночная стоимость. То есть вас ждет очень большой сюрприз, кстати. И сразу же ваша печалька, огорчение сразу сменится улыбкой и довольным состоянием. Дальше. У вас здесь момент, когда два человека пытаются договориться о чем-то. На работе с кем-то вы будете договариваться. Причем, возможно, у вас есть конкурент, либо даже недоброжелатель, либо человек, с кем у вас такие натянутые отношения. И вас вот прям судьба сведет, что вам нужно будет объединяться по какому-то вопросу, по какому-то делу, либо вас в связку поставят с этим человеком, скажут, что вот проект, вот работа, вот дело, которое вы должны вдвоем выполнить. И вы через «не могу», сквозь зубы начнете вот общение, и некуда деваться, вам придется договариваться. Я вижу, что вы сделаете шаг, и человек сделает шаг. Вы встретитесь, вы договоритесь. Вы знаете, вы с этим человеком в будущем даже дружить будете. Причем такие близкие отношения будут. Между вами какое-то недопонимание. И если вот даже спросить, с чего все началось, ни вы, ни этот человек не вспомнят. А что было первопричиной, почему мы на друг друга так окрысились. Вот. Но придет понимание, вы поймете. Знаете, очень полезная, кстати, неделя вот в плане коммуникации. Здесь я вижу, что у вас все коммуникации проходят достаточно вот легко, удачно и с плюсом для вас. Но кроме когда вы учите мужа, да, либо любимого человека, вы учите каким-то делам. Вот там нет, там не срабатывает, там не доходит. Еще раз говорю, человек просто вами любуется, заглядывается на вас и думает: боже, да как же она прекрасна. И вот вообще не слышит, что это как фон. Ваши слова идут как фон у него. А во всех других случаях я вижу, что вы прекрасные, ведете разговоры, вы договариваетесь, вы проговариваете. Еще раз говорю, тут прям такая возможность помириться и своего, например, врага, условно говорю, врага, да, сделать лучшим другом. Понимаете, вот такой даже шанс идет. Ну и самый главный рисунок, на мой взгляд, вот венец, да, это вот два человека, они любят друг друга, и они вместе, они друг другом наслаждаются. Вот у вас будет какая-то встреча, может быть знакомство, может быть встреча, может быть первое свидание, либо решающее свидание, на котором будет договоренность между мужчиной и женщиной на отношения, на любовь, на счастье, на совместное времяпрепровождение, либо даже на то, чтобы связать свою жизнь законами семьи, брака. Да. То есть свидание, либо разговор, который решит все, очень такой любовный, очень нежный, очень теплый и долгожданный, я не знаю. То есть здесь такая нежность чувствуется вот от этой картинки. Видите, вот женщина в красивом платье, мужчина. Вообще бы я сказала, что это жених с невестой, и вот над ними заключается какой-то союз. Союз, причем не только людей, но союз и от высших сил. Да, вот высшие силы скрепляют этих людей. Вечный союз, вечной любви и вечной радости. Мои милые, что бы ни происходило в вашей жизни, я вижу, что вы будете наполнены вот этими чувствами, эмоциями любви и счастья. И даже если сейчас, в момент просмотра, вы скажете, что у меня никого нет, то, возможно, через несколько дней, 3-5, вы уже будете вот в такой паре, да, вы с человеком будете прощаться, смотреть друг другу в глаза и понимать, что вы влюблены, что вам нравится то, что происходит в вашей жизни, и то, как ваша жизнь меняется. Этого я вам и желаю, чтобы вы были счастливы, чтобы вы были довольны своей жизнью, и чтобы никакие неприятности к вам, не то чтобы вас не коснулись, даже не приблизились. Мои дорогие, на этом все. Спасибо всем за внимание. Всем пока-пока.